вам скажу рахувати гроші вмієте, я так понимаю конечно конечно я э, цьому мужчині? Звичайно, людина. а чому ти йому довіряєш? Да, елітно, елітно. Елітно? Да. для кості кожен, у кого є піджак, то е елітний. саша 40 гривень. Тобі кладу за первое выполнение песни Кише. У нас есть такая традиция, кто вперше дивиться коробку на медаль, мы заохочуємо тих, кто выполнил новые песни. Потому что, якби бы мы их не заохочували, ми до сих пор уже 19 три спевали песню «Ты же меня А так, слава Богу, люди якось то наш репертуар. Песня «Чай вдвоем, день рождения» посвящается... Сегодня у нас воскресенье, поэтому у кого сегодня рождения, с праздником вас большим! Воскресенье! рождения у тебя Поздравляю Твои лучшие день, друзья С утра подарки Телеграммы, звонки, смех Сегодня праздник для всех Оу! В руках букеты Твои слезы на фольге Мама, но трудно боль держать себе. Вокруг веселье. веселье, каждый хочет дать совет, но его рядом нет. Ты погасила свечи, загадала желание, чтобы этот вечер он пришел на свидание. Этот вечер он провел с тобой. Я только что осуществил желание, желание в день рождения твой. Оглый свет. Я-то... Я и не знал! Я и не знал, что песня Кешета творит на Майдане. Да Я хотів чтобы щоб гроши гроші та вот девчонка. Она меня маячкует всю передачу, что она хочет. Вы любите раховать гроши? я Вы финансист? я верю вам. Она сказала мне, что она финансист и навчається на облике аудит. Иди сюда. радість моя. Саша вот ледве втримує свой капелюх. Господи, навище 40 гривен то бить? Скажи мне, господи, наручали.